И окружили машинку, вот шлам не тягали, не дали нам установить домовой счетчик, газ был перекрыт. Вы, э, понятно, выполняя указания своего начальства, да, выезжаете на дом э, устанавливать общий домовой счетчик, так? Да. Правильно. Э, если люди не согласны устанавливать свой общедомовой счетчик. Что вы должны были сделать? У вас написано отключить газ, людям. Какая Поставщик? была угроза в поставке газа, что вы выполнили отключение газа? А? Люди же вам оплачивали, они что-то нарушили, они что-то не выполнили, что вы прекратили подачу ну, хочу, газа? Да? Не, ну, мы выполняем

вы как законопослушная компания, которая осуществляет безопасную транспортировку газа, обращаетесь в суд и принуждаете выполнять Выполняет. такие нормативные акты. Акты. А люди в это время пользуются газом. И в случае, если вы победите, вы поставите, ну, в суде вы же серьезная компания, держите победу. В таком случае вы отключите им газ и установите, вообще, прибор учета. Я считаю, что если мы не проводим, тоже можете в суд. Мы можем в суд подать. Я просто объясню, можно, в чем разница. Просто время, пока суд примет решение. Люди думают, пусть приходите домой, правильно? Садитесь домой, любимый человек вам приносит горячий борщ, правильно? Рядом бегают дети и внуки. Вы раз сажайте жизнью. А вы не думаете, в момент про жителей Станкова 13, которых тоже есть дети и внуки. У вас есть механизмы действия, но при этом вы их не выполняете два месяца. И коллега правильно говорит, прокуратура. Ну хорошо, а кто ответит за два месяца не подачи газа? Вот они же ответят. Включите что этот газ, не упирайтесь. Почему? Потому что дальше будет стоять вопрос не о ваших владельцах в Днепропетровске или на Кипре. Нет. Будет стоять конкретно о вас. На самом деле, мы? давайте мы поймем реально. На сегодня вот то, что я вижу, как со стороны, шантаж полный. И никто вас не включит. К сожалению. И я думаю, что мы будем головой биться все вместе здесь и долго, и несколько месяцев. Этим людям абсолютно все равно, как вы будете жить. Вот такая позиция их собственников. Наверное, если собственники это понимают. Поэтому я не знаю, что мудрее для вас продолжить дальше свою забастовку и быть без газа, потому что людям все равно. Не Мы пейзим, пейзим. Путь, путь, там, Пусть устанавливают газовый счетчик, вы посчитаете неправильно, и подавать суд на них. Какой-то такой путь. Люди не поняли газового хозяйства, вы не поняли людей. Потому что ну, есть закон Украины, который надо выполнять. Законы для них и для нас одинаковые. Сейчас осталось только суд. Прокуратура бездействует, антимонопольный комитет на стороне. Я была в прокуратуре, и сказала, что полиция, наша городская прокуратура, местная власть, именно мэр, работают против людей. Такое складывается впечатление, как будто бы у нас в стране нету ни власти, Незаконно не действовать. Незаконно отключили, мы не можем добиться документов на основании чего просто нет документов на основании чего нам отключили и все. И у правы никакой на монополиста нету на горуаз абсолютно.